играли с дружком на чужой стороне. Лежали с дружком на чужой стороне. Ворон глаз не клевал, потому что он выбит. И все в общем пучком, правда, жаль, в темноте. Мы нашли свой привал, где никто не обидит. Рядом ангел сидел на разбитой броне. У него от забот даже крылья обвисли. Он устало нам выдал свое резюме. Собирайтесь, друзья, все, конец вашей миссии. Вот и Бог, расскажите про это, про то. Но в спецназе в ответ говорят очень мало. Из Сибири, дружок, да и довольно с него. А я, значит, сосед, потому что с Урала. А чего ж так рыдает твой божеский клир? От соплей стоит смрад, да несчастные лица. Я тут, чтоб не страдали, пузырь прихватил. Открывай райский сад, да пошли, причастимся. Безгрешный боец, а быть может злодей. Я исполнил приказы штабного идиота. Но ответил отец: проходите смелей. Уважаю спецназ, пейте, если охота. Против меня, глядь, стоит супостат. Ты ж убил меня, стой, а теперь вижу, здесь ты. Он ответил: все зря, так бывает, солдат. Смерть пришла и за мной, ведь стреляли мы вместе. Мы в бесчестье чужом превращаемся в прах. Мы без слов жизнь отдав, что, быть может, дороже. На созвездия плюем в генеральских попах, с облаков в эти пухлые жирные рожи. Ну а ты, мой дружок, расслабляйся и пей. Мы погибли с тобой, и в том и нету загадки. Да прости им, должок, только жалко детей. Быть им сорной травой или с каким-нибудь дядькой. Мы нашли свой погост на чужой стороне. Не дано постареть, значит, будем моложе. В третий тост, что извечно, молчат о войне. Нас помянут друзья, да и недруги тоже.